Интересно, а что же после четвертый раз? Получится, у тебя в конце концов обыкновенный дождь. Слушай, абракас, мне сегодня и так тяжело колдуется. А тут еще ты куда вчешь под руку. А ну пролейся дождем. Кислое молоко! Ты что, совсем сошла с ума? Если можно колдовать дождь, наколдовало бы хлебной крошки или изюм. Ой, ну напутал, значит, вот напутала, на четвертый раз Напутала. Это все потому, маленького ВВГ, потому что ты думаешь Ой. о всякой чепухе. Настоящая ведьма должна быть сосредоточенной. Да, ты прав. Я не могу сосредоточиться. И знаешь почему? Да потому что меня колбасит от злости. Колбасит? Ага, колбасит, штырь и плющит. Откуда ты нахваталась таких слов? Из колдовской книги. И на кого ты так злишься? Сегодня Вальпургиева ночь. Самый большой праздник. Сегодня все ведьмы соберутся на горе Блоксберг и будут танцевать там до утра. Ну и что? А то, что мне запрещено появляться на Блоксберге. Ты еще маленькая, тебе всего 127 лет. Так сказала моя тетя, ветряная ведьма Румпури. Ну что ж, нельзя так нельзя. Сейчас, я хочу жить Я задумала, сегодня ночью я полечу на боксберг. На кур, боксберг? Но ведь взрослые ведьмы запретили тебе это. Ха, плевать я хотела на эти запреты. Главное, не попасться на глаза моей тетки руку. Ты попадешься. Осмелилась прискакать в эту ночь на Блоксбе, Несмотря на то, что детям это запрещено? Да как пришла тебе в голову эта сумасшедшая мысль? Сама не знаю. Мне, мне вдруг очень захотелось. Вот я села на метлу и прискакала. Тогда садись и скачи обратно. Исчезни с глазной немедля, иначе я рассержусь. А нельзя ли мне хоть на будущие годы участвовать в танцах? Хм. Обещать не могу, но если к тому времени ты станешь хорошей ведьмой, тогда посмотрим. Накануне Вальпургиевой ночи мы устроим тебе экзамен. Но это будет трудный экзамен. Если выдержишь, тогда посмотрим. Спасибо большое. Я вам очень благодарна. Обещаю стать хорошей ведьмой. Разве ты не хочешь ее наказать? Накажи! Я вас должен По самые уши. Нет, нет, не будем слишком строги. На первый раз мы отнимем у него цветок. Пускай танцует на -а -а -а! пешком, пускай танцует день и ночь по горячку, по болотам. Этого недостаточно, недостаточно, недостаточно. Я сама его накажу по-настоящему. И пожалеешь. Почему? Потому что ты обещал главной ведьме, что они же добрые. А добрый ведьмы не делает ничего плохого. Заруби себя это на носу. Ты это серьезно? Разумеется. А то бы вместе только подумал над этим. Ну ладно, мы подумал. Ну что, полетели? Полетели. зря. Мы поставим этого животера на место. Свой хозяин всегда такой злой. Нет, это он еще добрый. Посмотрел бы ты на него, когда он настроение. там, он то у меня так, что на коже русы остаются. Вот, потрогай. Блядь, что за чертовщина? Этот кнут зашел с ума. Ты веревка облезла. Я тебя пробью, хоть еще раз меня ударишь. А, он нашел мне руку. Поберегись, если ты еще раз возьмешься за кнут, повторится то же самое. А теперь давай бежать. Но больше никогда не возьму клуб. Никогда. В воскресенье, то ведьма не колдуют по пятницам. Если ведьму поймать за в пятницу, ей придется платить штраф. Это, это тоже касается. Немаленькая, но все же ведьма. А сегодня как раз пятница. Как будто я без тебя не знаю. Я просто напомню. 127 лет это не так уж много, но достаточно для того, чтобы запомнить еженедельное правило. Хотя а это ужасно скучно и противно. Да-да, добрый день. Чего вы, ребятки? Мы хотели узнать у тебя дорогу в город, потому что мы заблудились. Мы ходили за грибами. Так-так, ходили за грибами. А как вас зовут? Я Томас. А я Брони. Мы брат и сестра. Нашим родителям в городе принадлежит квартир и гостиница «Золотой год». Знаю. А ты? Ты кто? Она добрая ведьма и не пьет кровь христианских младенцев. Нет, конечно. Надо давать вам чего-нибудь. Стой, подумайся. Ты что забыл, что сегодня пятница? Мы запрем дверь, закроем ставни и никто ничего не А следующая ночь в Альпургиево. Тебе нечего бояться. Ушла добрая ведьма и делала только добрые дела. А это самое главное. Я не боюсь. Где дневник с описанием моих добрых дел? Ты все подробно описал? Конечно, мой дружин. хорошая память. Ясно, все до мельчайших подробностей. Ну, его <клышка> пути. Пока! Пока. Завтра ты придешь на гору Блонсберг и приготовишь нам для костра целую кучу дров. Ты сделаешь это совсем одна, и никто не будет тебе помогать. Полностью все должно быть готово, а потом мы привяжем тебя к дереву, и ты будешь смотреть, как другие танцуют. Кто-то вам будет весело, это вот любимый, что ты никогда не забудешь. Ой, я несчастный. Ой, я несчастный ворон! Это я, я во всем виноват. Я должен был знать, что ведьмы — это ведьмы. Хороших дел они делать не могут. Нет, Абрахас, не вини себя. Ты предупреждал меня, что колдовством лучше вообще не заниматься. Да, моя дорогая, видимо, колдовство подходит для злых дел. Добрые дела, но делать своими силами. Ну, не переживай, я сама справлюсь с ведьмами. Еще не знаю как, но к дереву они меня не привяжут. За бумагу, чтобы разжечь костер. Сейчас! Ко мне лет Перестал быть ведьмой, я стану девочкой А 120-летней старухой Страшной, беззубой И некрасивой Бедная моя девочка, ты не знаешь Что люди до такого возраста Не живут Как? Я умру? Что же ты молчишь, мудрый порох? Скажи мне, я умру? Пойдем собирать дрова Для простого костра А дни, без... отправь обратно Ну нет, мы с тобой все-таки повеселимся У костра я ведь так об этом мечтала. развалиюсь, а просто перестала быть ведьмой. А когда же я умру? В какой смерти ты говоришь? Ты же даже не превратилась в старуху. Но почему? Ведь колдовства больше нет. Вот поэтому и смерти нет, нет зла, нету смерти. Мы никогда не умрем. Да, мы будем жить вечно.